Береза, опаленная войной. Иван Бугрин. Давно умолкли пушек разговоры, и новый день наполнен тишиной, но смотрит на меня немым укором береза, опаленная войной. Ее шрапнели пули не щадили, не обошли и грозы стороной, но только жажду жизни не убили. И вот они, и вот она стоит передо мной. Стоит наперекор свинцовой вьюги и говорит, сжимая скорбь в горсти: еще одной такой войны в округе не допусти, прошу, не допусти, Иван Бугрин.